Сколько времени уйдет на то, чтобы напечатать 50 миллионов символов, а то есть весь жизненный цикл этой клавиатуры. Как-то раз я уже напечатал миллион, и это заняло у меня целых 12 часов. Но тут все еще сложнее. Чтобы грамотно проверить ее, придется печатать один символ 50 миллионов раз. И чтобы понять, сколько времени на это уйдет, я создал новый Word и печатал один символ в размеренном темпе для того, чтобы понять, за сколько я напечатаю страницу. После этого я пересчитал это на 50 миллионов и был в шоке, ведь на это ушло бы 234 дня без перерывной печати.